Здравствуйте! В эфире снова проект «Испытано на себе» Якутия-24, НВК «Саха». И сегодня пойдет речь вот о чем. Бывают моменты, когда наша жизнь напрямую зависит от четких, умелых, своевременных и, главное, правильных действий определенных людей. Причем зачастую это может произойти не по нашей с вами вине, а случайным образом. И в этот момент очень важно, когда рядом оказываются люди, которые умеют проводить определенные действия. В данном случае это реанимационные мероприятия, ведь именно от них может зависеть спасенная жизнь. И сегодня мы с вами испытаем на себе, что же это такое сердечно-легочная реанимация в рамках медицинского колледжа города Якутска. Смотрите. Испытано на себе. Сегодня моим наставником будет Сергей Викторович, преподаватель спецдисциплин, наверное, медицинского колледжа города Якутска. Здравствуйте. Здравствуйте. Рад очутиться в этом, можно сказать, медицинском заведении. Сегодня хотим поговорить о сердечно-легочной реанимации. И сразу первый вопрос такой. Вот есть теория по СЛР, когда человек посмотрел где-то в интернете ролики, почитал, подумал, да, классно, вроде бы все просто, надавить, посчитать, я это умею. Есть практика. Вот насколько теория с практикой разнятся в данном случае? Может ли человек, который обладает теоретическими знаниями, оказать на месте первую медицинскую помощь? Такое, конечно, возможно. Безусловно, знания определенно уже базовые есть, но в первую очередь, конечно, без практики ничего существовать не может. Это первое. Второе, то, что, как вы уже сказали ранее, роль первых реагирующих, она, конечно, очень важна. И если человек не знает, что делать в этой ситуации, это может стать определенной преградой, даже если при успешной реанимации, в будущей реабилитации стать проблемой. Вот. То есть от своевременных и правильных действий может зависеть в дальнейшем судьба человека, конечно, грубо говоря. Конечно. А вот насколько большой процент людей, владеющих этими практическими знаниями, то есть вот как в фильмах бывает, толпа на площади, человек 100, человек упал, ему плохо, и все кричат «врача, врача», и вот кто-то такой «я врач». Вот на ваш взгляд, сколько вот таких «я врачей», которые реально могут оказать помощь вот на каждый квадратный километр, да, вот чтобы обезопасить жителей нашего города, наших телезрителей, чтобы они чувствовали себя спокойно, есть ли такие люди в обществе? Вообще, в целом, если говорить, в обществе это должен быть каждый. Потому что каждый гражданин Российской Федерации обязан уметь оказывать первую помощь, да, непосредственно. Потому что здесь уже на людей ложится ответственность определенного характера, юридические аспекты здесь играют роль. К примеру, если вот я, будучи не медицинским работником, пройду мимо, это уже будет определенные юридические санкции накладываться, называется оставление человека в опасности. Вот, соответственно, с этой точки зрения уметь должен каждый. Здорово. Нам повезло, что мы попали в руки, можно сказать, что это в руки специалиста. И сейчас действительно мы попробуем, тем более, если это действительно должен знать, уметь каждый, то почему бы мне не попробовать сейчас хотя бы понять основы, понять, как работает сердечно-легочная реанимация, попробовать здесь у нас тренировки не на живых людях происходят, я так полагаю, а на манекенах. Кстати, с этим связана сложность определенная в практиковании. То есть человек не может практиковаться на знакомых, на близких. Да. Вот как быть? Мы же с вами тоже все разные. Есть мужчины и женщины. Большие, маленькие, высокие, низкие, да, то есть здесь индивидуальных аспектов очень много. Из-за этого, конечно, мы здесь говорим сегодня о эталоне, так скажем, да. То, что может быть на практике, это совсем, конечно, другое. Все зависит еще, видите, от ситуации, как произошло это. Да, то есть мы в первую очередь мы оцениваем ситуацию. То есть причина вот остановки сердечной деятельности и дыхательной системы, это могут быть куча различных причин. Вот прям дрожат уже руки, потому что страшно от одних только медицинских терминов и от того, что может произойти, страшно даже представить. Но тем не менее, СЛР, сердечно-легочная реанимация, это действительно методика, это приемы, которые должны спасти чью-то жизнь. Может быть, вашу, может быть, вы спасете чью-то жизнь, и это надо знать и уметь. Не терпится перейти к практике. Давайте посмотрим, с кем из манекенов мы сегодня с вами будем работать. Мы будем поработаем вначале вот с ним. Так. Каких-то определенных имен мы не даем. Может быть, это и правильно. Так, да. Вот. Сразу такой вопрос. Обычно это все происходит в горизонтальном положении, да? Обязательно. То есть у нас, смотрите,
На кровати это не проходит. На Так. кушетке это не проходит. Это проходит только на твердой горизонтальной поверхности. Да? В будущем почему? Да? Вот потому что, например, когда мы будем делать компрессии на грудную клетку, да, вот кровать может выполнять амортизирующие функции. Да? То есть уже компрессии могут, глубина компрессии может быть уже неэффективна. Вот. Таким Поэтому мы выбираем горизонтальное твердое покрытие Да. какое-то, Ну, пол, это чаще всего асфальт, пол, ну, да. чаще всего, да, где человек упал, например, и так далее. И сразу первый же вопрос еще по этой теме. Есть ли противопоказания к сердечно-легочной реанимации? Вот как специалист, например, видит, что нельзя человеку делать. В каких случаях вот прям нельзя оказывать эту помощь экстренную? Вообще, ну, когда в первую очередь угрожает вам опасность, я вот студентам тоже говорю, если, к примеру, вы видите, что присутствует опасность, там удар током, вы бежите к пострадавшему, и потом, если потребуется помощь Вам уже, то ему да. уже точно никто не Пострадавших поможет. будет больше просто. Да, соответственно. Потом, смотрите, в первую очередь при оказании сердечно-легочной реанимации мы проводим визуальный осмотр. То есть это могут быть повреждения там, позвоночника, это могут быть кровотечения. Ну, там разрыв какой-то, да, Да, серьезный может да, быть. кровотечение, там, ну, отсюда человек потерял сознание, сердечная деятельность была уменьшена, остановлена, к примеру, да, соответственно, вот здесь уже делаем определенные такие выводы, что мы останавливаем вначале кровотечение, потом уже приступаем к реанимации. Так, да, вот здесь вот уже начинаются такие нюансики, да, что называется. То есть Да. должно быть какое-то базовое медицинское представление об организме, да. потому что обычный человек, увидев лежащего без сознания, он может начать просто. Да, здесь, видите, знания должны накладываться друг на друга. То есть вы уже должны, соответственно, уметь там шину наложить, к примеру, жгут наложить, да, чтобы остановить кровотечение, да. да, а потом уже и, соответственно, и сама сердечно-легочная реанимация. И сегодня наша с вами задача, ну, в данном случае моя задача, не допустить умирания, так сказать, человека без кровотечения, без наложения шин, жгутов и так далее. Наша задача просто заставить его дышать и биться его сердце, насколько я понимаю. В этом заключается сердечно-легочная реанимация. Так, ну, показывайте. Не терпится услышать чуть-чуть теории и посмотреть, как это выглядит. В первую очередь, ну, как я уже сказал ранее, мы оцениваем ситуацию. Так. То есть, ну, если теоретически говорить по нашему алгоритму, да, студенты показывают, посмотрели направо, посмотрели налево, вверх-вниз, соответственно, да, и провели осмотр окружения. На предмет угрозы. На для предмет угрозы, да. Внешних каких-то факторов определенных, которые могут уже в дальнейшем повлиять на проведение реанимационных мероприятий. Так. Вот. В дальнейшем мы становимся сбоку, да, подошли. Здесь нужно слегка потрясти и четко спросить, вам нужна помощь? То есть мы убеждаемся, есть ли сознание, нет сознания. В дальнейшем мне нужно проверить дыхание, есть оно или нет. Так. Мы запрокидываем голову, двумя пальчиками запрокидываю голову, то есть я открываю верхние дыхательные пути, ухом прикладываю к рту и носу, глазами смотрю на грудь и на живот. Считаю, ну, примерно 10 секунд. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вот. Соответственно, сознания у меня нет, дыхания у меня нет. Вот. Начинаю вызывать скорую помощь сразу. Кстати, да, это немаловажный момент. Вовремя Да. вызвать Обязательно. Вызываю скорую, ну, номер 112, 103. Так. Называю четко адрес, количество, пол, примерный возраст. Говорю, что нет сознания, нет дыхания и объем своих вмешательств. То есть приступаем к сердечно-легочной реанимации. Вот. Все, скорую мы вызвали, она едет, она должна приехать в течение 15 минут. Вот. Дальше освобождаю грудную клетку, то есть расстегиваю. Это могут быть галстуки, убираем все цепочки, кулончики, которые могут повредить проведению реанимационных мероприятий. Основанием ладони начинаем давить Так. на грудную клетку, на грудину. Наш локоть не сгибается, и мы давим здесь вот туловищем, полностью корпусом. То есть я не плечевым Прям поясом. нужно не бояться, Я надавить как следует. Вот, да, потому что глубина компрессии 5-6 сантиметров. Ого. Вот смотрите, вот мы, если будем давить плечевым поясом, мы очень быстро устанем. Вот эти вот действия, когда начнутся. да. Из-за этого я давлю полностью туловищем. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Итак, 3 десятка. Ну, я рекомендую, конечно, лучше, да, считать вслух. Ну, не просто чтобы лучше, по крайней а так мере, и должно быть. Да, потому что, к примеру, вот вы начнете проводить,
и тут подойду я. И первый же вопрос сбивает с ритма просто. Ну, во-первых, это поддержание ритма, дыхания, и для окружающих, которые обладают теми же навыками, теми же знаниями, понимать, на каком этапе вы находитесь. Потому что это же тоже физическая нагрузка. Да, конечно. Устать за 15 минут можно без проблем. Ну, даже да, здоровый человек, который даже спортивный, я думаю, при такой нагрузке. Да. Соответственно, вы вслух считаете десятками, полностью, если 3 десятка, да, пошло у вас. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Так. 3 десятка сделали. Теперь запрокидываем голову. Опять открываем дыхательные пути. Зажимаем нос и делаем вдох. Воздух набираем сбоку. 1,5 секунды между этим проходит. И делаем второй вдох. Вот. Наш взгляд тоже направлен. Если грудная клетка поднимается, значит мы проводим вентиляцию легких правильно. Появилось дыхание. Да, то есть мы вдохнули туда, куда надо. Да. Если поднимается живот, то вероятнее всего, что мы дышим в живот, соответственно. Так. Вот. А это уже говорит, либо у нас что-то мешает, Забитости дыхательных да, путей. либо мы не до конца раскрыли верхние дыхательные пути. Вот. И дальше повторяем точно так же. В минуту мы должны сделать 110-120 компрессий. Ого. Это, Это довольно динамично получается Очень, происходить. это 3 подхода примерно. Так, и теперь вопрос, до какого момента осуществляется действие по сердечно-легочной реанимации? Я знаю, что есть какой-то такой вот неприятный момент, если в течение какого-то времени человек не подал признака жизни, то эти мероприятия прекращаются. Это правда или нет? Сейчас вообще по требованиям сердечно-легочная реанимация проводится до приезда скорой помощи, либо до физической границы, да, пока прямо сил не выбьетесь. Вот. Таким образом. Ясно. То есть можно меняться, если человек рядом находящийся тоже это понимает, видит хотя бы, как это делать? К примеру, вы уже делаете вдохи, второй человек уже готовится на компрессии. Вот, и вы меняетесь. Да? Соответственно, нагрузка на вас меньше, успеваете отдыхать. Ну, обычно скорая, конечно, приезжает намного быстрее, но это стандарт. В таком, понятно. При неотложных состояниях. Испытано на себе. Ну что ж, мы посмотрели, как работают профессионалы, теперь попробуем перейти от теории к практике. Я попробую делать то же самое, что и Сергей. Как-то волнительно, несмотря на то, что это всего лишь манекен, но всегда волнуешься. Я даже не знаю, какие чувства у людей, когда они видят действительно человека, настоящего человека без сознания. Вот это же ведь совладать с собой нужно тоже очень крепкие нервы. Конечно, это надо не хладнокровием обладать, это нужно сдержанностью обладать, чтобы не растеряться в таких ситуациях, когда происходит неотложное состояние, и четко, грамотно все это сделать. Не запаниковать, не убежать, не заплакать в конце концов. Да. Фух, ну что ж, давайте попробуем. Итак, наш пострадавший лежит здесь, но здесь есть момент, мне кажется, что мне удобнее будет действовать больше правой рукой. На самом деле, наверное, большой разницы нет, да? То есть не это принципиально, не принципиально, с какой стороны подходить. Самое главное здесь делать это все правильно. Итак, в первую очередь мы смотрим на дыхание, то есть запрокидываем голову. В первую очередь, в первую очередь мы спрашиваем. В первую очередь мы оцениваем ситуацию. Видите, уже забыл. Да, оцениваем ситуацию. Смотрите, мы смотрим направо, налево, наверх, какие-то стороны. Нет ли рядом электрического кабеля под напряжением? Не надвигается ли на нас там техника какая-то? Нет ли обрушения, вероятности обрушения каких-то конструкций? И если с этим все в порядке, нашей зоне работы ничего не угрожает, тогда мы уже приступаем к человеку. Только тогда. Запомните, если вам самим будет угрожать опасность, то из помощи одному пострадавшему это может превратиться в помощь 2 или большему количеству людей. Этого допускать ни в коем случае нельзя. Подходим к человеку и легкими потрясываниями спрашиваем у него, все ли в порядке. С вами все хорошо? Вы меня слышите? Сильно не надо. Здесь главное тоже не борщить. Потому что, мы пока не знаем. Есть ли какие-то внутренние травмы? Да. Легко. Четко, громко спросили, нужна ли ему помощь. Нужна ли вам помощь? Реакции таким нет. образом. Реакции в данном случае нет. Человек у нас без сознания. Здесь нам важно наблюдать за его дыханием. Да, сейчас проверяем дыхание. Проверяем дыхание.
руку ребром кладете На лоб. и запрокидываете Так, голову. таким То образом, есть, чтобы видите, вот это освободить. Дыхательные пути И раскрылись. смотрим на грудь. Ухом прислоняетесь. Ага, прислоняемся. Должно ли быть здесь слышно дыхание, а также наблюдаем за грудной клеткой. Да. Поднимается она и В опускается течение или 10 нет. секунд. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Мы не видим реакции грудной клетки, соответственно, дыхания у нас нет. Да, вы его и не почувствовали, и не Да, увидели. мы не услышали, не почувствовали и не увидели визуально. Здесь уже самое время приступить непосредственно к действиям. Только перед этим нужно вызвать скорую. Точно, перед этим мы достаем телефон. Вообще скорую, наверное, лучше сразу вызвать, да, в любом случае? Или все-таки вот имеет смысл убедиться? Конечно, имеет смысл убедиться, потому что, к примеру, отсутствие дыхания – это у нас неотложный случай. Неотложно, да. Отсутствие сознания, ну, не всегда может быть. Я ночью Ну да. сплю. Да, человек не реагирует на внешние раздражители, Да. а потом он встал и ушел просто, а Да, вы уже вызвали да. скорую. Ну, конечно, в наших условиях нашего региона, да, отсутствие сознания на улице, к примеру, это тоже неотложный случай. Ну, это на да, самом лучше деле. не рисковать такими. Да, есть тоже региональные, да, Да, компоненты, так нюансики, скажем. конечно, да. Ясно, хорошо. Если мы с вами уже убедились, что дыхания нет, сознания нет, берем телефон 112 и четко называем, во-первых, адрес, место, какие-то ориентиры, где это происходит, называем количество пострадавших, в данном случае 1 человек, приблизительный возраст, пол человека и... Ваш объем вмешательства. Да, и наш объем вмешательств, который мы сможем сделать, но будем сейчас делать. Достаточно этой информации будет для скорой, чтобы они уже приняли вызов. И пока скорая помощь экстренно к нам едет, мы начинаем делать, собственно, сердечно-легочную реанимацию. Для этого нужно освободить, как сказал Сергей, всю верхнюю часть шеи, груди, чтобы ничего не мешало. Если какие-то галстуки, цепочки, повязки, это все, безусловно, убирается, чтобы был доступ к груди и к дыхательной системе, так сказать, пострадавшего. Очень важно найти место, на которое давить. Вот реанимация, она в таких вот активных движениях заключается, и мне кажется, что можно проломить грудину. Нет, не было таких случаев, потому что вот как-то вот сильные такие нажатия, это не опасно. Вообще, если по анатомии смотреть, да, у нас вот есть грудина, к грудине присоединяются ребра непосредственно с помощью хрящей. Ну, то есть она становится, грудная клетка, более подвижной. Но с возрастом, конечно, происходит окостенение этих хрящей. Хрупкость появляется. Ну, не то, что хрупкость, они становятся более твердыми. Конечно, есть такие риски, есть, безусловно. Если брать, к примеру, потом детей, подростков, Ну да. там совсем, конечно, вот, да, вот если Евгений сейчас пойдет там реанимировать там младенца, Да, это совсем конечно, там нужно Да, рассчитывать силы. конечно. Когда-то, к примеру, был кардиальный удар. То есть делали 2 удара, может, в школе, когда вот Да, вот, учились, кстати, что-то я об этом было слышал. 2 удара по грудной клетке, потом их убрали, да, потому что риски осложнений Ну да, появились. неизвестно еще, То есть, поможет да, это или нет. с какой силой никто не описывал проводить удар, то есть, видите, Люди тоже- били вот по своим ощущениям просто. Да, да. Ну, здесь, да, по крайней мере, регулируется сила, можно сказать, усилия. Ну, я думаю, что все-таки это будет гораздо более полезным, чем оставить человека просто без какой-то помощи. Итак, находим точку давления. Как правило, это находится вот, если смотреть по зоне сосков, линия сосков, то примерно посерединке. Да, срединная линия. Наша с вами рабочая зона на ладошке – это вот эта вот поверхность. Вот она, основание. Вот она, да, подушечка основания. Накладываем ее сюда и второй рукой делаем такой замочек. Выпрямляем. Пальчики вот эти у вас не касаются, ага, вы как бы вот так вот. оттягиваете. Так, ага. Здесь важно выпрямить руку полностью, чтобы мы давили всем. Обе руки. Обе руки выпрямляем. Ноги. Так. Фу. И начинаем делать активные движения. Напоминаю, что их должно быть 30. Считаем по десятку. Раз. Ого, страшно. 2, 3. Смотрите. Руку не отрываем. при Руку этом. не отрываем. Ладошка не должна у вас скакать. да, Так, непосредственно. хорошо, все. Вот уперлись. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Это не так просто, друзья. И учитывайте, что это манекен, а Да. не живой человек. Ну, на Будут самом нюансы. деле, да, это вы еще делаете медленно. То есть нужно еще активнее. Еще активнее. То Ну, есть например, вот... должен быть определенный ритм.
Сердечный ритм. Как бы, Обязательно. чтобы Но его сердце запустить. же бьется с определенным ритмом. То есть вы смотрите, вот вы сейчас в минуту, к примеру, сможете уложиться 110-120 таким ритмом? Ну нет, я думаю, Да. это нереально, да. Соответственно, да, здесь нужно немножко Побыстрее ускориться. ускориться. Хорошо. Итак, пробуем заход номер 2. Наложили, взяли, выпрямили и поехали. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Ага, ну вот уже что-то. Получше. Да. Вы, когда проводите компрессии, тоже визуально смотрите на лицо. На реакцию человека. Да. Если вдруг он в сознание придет, пока вы делаете компрессии. к примеру. Ну да, то есть тут можно прекращать уже смело. Да, да. Устойчивое боковое положение, то есть кладете на бок и дожидаетесь скорой помощи. Вы от него тоже никуда не уходите. А Ну то, да. Если пришел в сознание, взяли, ушли, к примеру. Так Ну тоже все, давай, нельзя. пока мы увидимся. Так тоже не делается. Да, конечно, до последнего. Так, дальше сделали вот эти 30 компрессий. Дальше у нас идет вдыхание. Здесь тоже вот, Так. ну, мы взяли салфеточку. Вообще это вот насколько критично в экстренных случаях подложить платочек, салфеточку, или Ну, если время и под рукой ничего нет, то можно и Под так. рукой всегда есть что-то. Это рукав может быть, это может быть ткань какая-то. Любой да. кусочек Да. ткани. Это, если, конечно, в автомобиль брать, в автомобильных аптечках есть мундштуки специальные. да. Да. В данном случае у нас марлевая салфетка. Для чего нужно? Это наша безопасность в том числе. То есть это случайный человек. Мы его не знаем. Вы знаете, чем он болеет? Не знаем, да? То есть это тоже наша безопасность. Да, согласен. Да. Прикладываем салфеточку. Ребро ладони на лоб, поднимаем подбородок, освобождая дыхательные пути, И закрываем нос. и закрываем нос именно вот, Зажимаете. чтобы не было такой вот свободной зоны. Зажали. И дыхательных действий нужно 10. 2. Два. Два. Всего 2. Так. Смотрите, вот здесь между вдохами 1,5 секунды. Он же должен еще выдохнуть успеть. То есть нужно дать человеку выдохнуть. Да. Больше интервал. Примерно секунды 3, наверное, да? 1,5-2 1,5-2, достаточно. Да, достаточно. Так. Далее отпускаем и смотрим, появилось ли дыхание у человека. Да, мы все это параллельно делаем. Всё То есть это мы наблюдаем в момент вдыхания, Да. появилось ли у него... То есть, ну, грудная клетка поднимается, не поднимается, да, простой визуальный показатель. Вот. Ну и продолжаем компрессии, соответственно. То есть если никаких там реакций у него не обнаружено, мы продолжаем делать 30 также компрессий и 2 вдоха, соответственно. Еще раз практикуем компрессию, выбираем наше место на ладошке, выпрямляем руки и поехали. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. И переходим к дыханию. Нос зажимаем. Зажимаем нос обязательно. Даем человеку выдохнуть. Смотрим, появилось ли дыхание. В данном случае нет. И делаем таким же образом дальше до момента либо появления дыхания, либо приезда скорой помощи. 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Фух. Вот если находится один человек и один пострадавший, это на самом деле тяжело. Даже минут 5, наверное, это делать. Довольно серьезная нагрузка получается. Ну, Но тут либо спасать человека, либо... да, тут видите, из последних сил. надо взвешивать. Но тут даже взвешивать не приходится. Да, Конечно, тут нужно, жизнь тут нужно просто нужно просто делать. спасать человека, да. Вот. Фух, да, сейчас переведу дыхание, и мы продолжим. Друзья, действительно, на самом деле, когда жизнь человека зависит от вас, и рядом никого нет, то нужно сделать все возможное, вот прям делать компрессии до изнеможения, вдыхать до изнеможения, то есть ждать, стараться спасти человека. Потому что, конечно, самое дорогое, что может быть на свете, это человеческая жизнь. И если вам представилась такая возможность спасти его, то непременно нужно это сделать, попытаться сделать во что бы то ни стало.
Если вдруг у него появилось дыхание, вот на такой стадии появилось дыхание, появилась реакция, мы просто, как вы сказали, поворачиваем его на бок, чтобы что-то не было, да, такого, не попало ему в дыхательные пути, например. Да, устойчивое боковое положение. В таком можно под голову, наверное, что-то подложить, если будут какие-то. Рука. То есть рука человека, который... Да, то есть я лежу, просто руку подложили и на бок меня повернули. Либо валик. Валик навряд ли с собой таскать. Это может быть рюкзак, сумку подложить. Да, чтобы у него просто голова лежала. Да. И в таком виде находимся рядышком с человеком, с пострадавшим. Он уже в сознании, мы с ним общаемся, разговариваем и ждем приезда скорой помощи. То есть, в принципе, основные реанимационные мероприятия на этом заканчиваются. Еще хочется задать вопрос, как быстро нужно приступить к реанимационным мероприятиям. Вот может случиться так, что вы гуляете, увидели человека, а он уже неизвестно какое время лежит. Или вы подбежали, умея делать вот эти реанимационные мероприятия, а человек уже минут 5-10 лежит где-то, и никто не делал эти мероприятия. Вот здесь есть какой-то такой вот план, после чего уже их бесполезно делать, к сожалению? Есть, конечно, такое понятие, как клиническая смерть, биологическая смерть. Клиническая смерть – это возвратный, да, так скажем, период. Биологическая смерть – это уже невозвратный этап, соответственно. Здесь вообще обычному населению, да, которое не обладает медицинским образованием, делаем. То есть сердечно-легочная реанимация все равно делается. Если, конечно, вы имеете медицинское образование, да, можете определить признаки биологической смерти, то тут, конечно, уже... смысла просто нет, получается. Да, потому что признаки иногда бывают очень смешанными, не всегда их можно будет увидеть, особенно если брать, на улице, вот, к примеру, да, вот сейчас зима. Вот человек просто идет, лежит. Да, сейчас у нас, к примеру, зима, он весь в куртке, в ватниках, видно только лицо. Да, тут даже сложно понять, дышит человек или нет. Сложно определить вот эти признаки биологической смерти таким образом. Да, действительно. То есть в любом случае, даже если есть малейшая возможность спасти, нужно к этому приступать. Вообще, на самом деле, вот если мы четко регламентированное студентам говорим, что клиническая смерть длится где-то 5-6 минут, да, дальше уже переходит к стадии биологической смерти. Вот видите, бывают такие нередкие случаи, индивидуальные случаи, когда и реанимация проходит и более, да, то есть, например, через 8 минут, через 10 минут, через 15. Да, конечно, там уже будут определенные последствия, да, с точки зрения организма пострадавшего, но жизнь-то мы спасли. Да. То есть здесь вот наша функция... Задача именно в прямом смысле человека. Да, наша задача как первых реагирующих, она выполнена. А роль первого реагирующего – это самое важное. Как я уже сказал ранее, в 70% случаев реанимация успешная. И реабилитация после этой реанимации тоже успешная. Испытано на себе. Хорошо, отлично. Вы упомянули про еще один манекен, с которым мы сегодня с вами поработаем. В чем его особенность, в чем его отличие от этого пострадавшего? Отличий у него немного на самом деле. У данного манекена только наличие непосредственно инородного тела. Ага, вот, шарик. Интересно. Так. То есть здесь обструкция дыхательных путей мы имитируем. Обструкция дыхательных путей, закупорка дыхательных путей бывает тоже двух вариантов. Полная и частичная. При полной у нас отсутствует голос. Чаще всего, человек теряется в этой ситуации. Представьте, да. Он очень мощно паникует. Нет, он вообще не паникует. Он без слов, он в шоке просто сидит. Представьте, вы сидите, кушаете, резко подавились, дыхания нет. А что делать, да? И когда не можешь даже сказать, не замычать даже. 40-50 вы теряете сознание. Вы же дыхание не задержали заранее. А при частичной обструкции уже есть кашель, возможно осиплость, хриплость, голос может немножко поменяться, и паника присутствует. Потому что ты в сознании находишься, дышишь но не полностью. Дыхание поступает, но не полностью. Здесь тоже есть два варианта, когда человек стоит и лежит. Да? В данном случае, к примеру, когда он лежит, мы тоже кладем на горизонтальную ровную поверхность, да, располагаем его. Если мы видим, что, вы идете и видите, что пострадавший там подавился, да, то есть какие-то такие понятные действия, что у него проблемы. Мы берем, у нас есть, смотрите, реберные дуги провели вот здесь визуальную линию.
от мечевидного отростка до этой визуальной линии, это все эпигастральная область называется. Так. Приложили сюда кулачок, большим пальцем к ней. Да? Подошли сзади, накрыли ладошкой и делаем рывковое движение снизу вверх. Да? Ой, сейчас, наверное, не получится, да? Вот. Если, вот, к примеру, тоже может быть такая ситуация, да, когда сил, к примеру, не хватает. Ну да, потому что если Да, здоровый мужчина да. такой Бывают плотный, такие моменты, когда, к примеру, ну, просто обхватить обхватить не нет возможности, да. Мы можем положить. Взяли, положили, сверху просто сели, вот, на ноги сели. Точно так же руку в замочек и пошло, да? Мы уже делаем не на себя и наверх, а В сторону вперед. гор. Да, все. Мгм. Да, Вот. соответственно. Инородное тело Инородное выскочило. тело, да, выскочило. Вот. Может быть такое, что это не с первого раза произойдет, да? Вот, к примеру, да? да. Может произойти это со второго раза, да? Вот. Здесь зависит от силы и направления этих действий, да, Да, большей частью да, получается. А вот детям, например, бывает же, что вот младенец или маленький ребенок Одной рукой. чем-то одной рукой, то есть чтобы Одной. уменьшить усилие. Да, одной рукой, да, делаем непосредственно. Если это маленький ребенок, то пальчиками можно, да, проводить. Ну, вообще вот здесь вот тоже обратите внимание, вот стул стоит, да, к примеру. Спинка стула какая? Ну, она, да, ровная, прямая. Ровная и изогнутая. изогнутая, да. Почему? Вот в школах формы стульев нет острых углов. Да, они Да? скругленные, да. Потому что есть, вот при таких ситуациях здесь нужно тоже уметь оказывать не только помощь кому-то, и самопомощь. Видите, у нас же здесь есть промежуток времени, когда мы еще можем. В сознании, Да. грубо говоря. И здесь что мы делаем тогда в такой ситуации? Так, Мы с вами в таком ритме жизни живем, когда Ну мы да. на ходу кушаем. да. Быстренько Бежим. перекусил, забежал Да. или в машину сел, Да. закинул А что-то. тут подавились, к примеру, что нужно делать? Ну, обычно, да, мы берем точно так же ручку в кулачок, взяли Так. и берем и падаем, к примеру, вот, об стул, об стол. Об какую-то да. твердую поверхность. Да, да, взяли, упали. Если взять, к примеру, стул, об спинку стула взяли. Ну, падаем прям вот, падаем, нормально падаем, так, со Нормально всей падаем, силы. да. Соответственно, тут уже происходит определенное давление на желудок, диафрагму, да, и происходит вот, выход инородного тела. Вот. Ну, то есть, вот, например, если условно стоит какой-то вот объект, там, скажем, ну, просто стол, Вот- кровать, вот угол. вот об этот угол. Да. То есть нужно именно вот... Взяли и упали просто на него. Так, вот здесь такой момент, да, нужно решиться психологически упасть на какой-то закругленный угол кровати. То есть мы просто рассчитываем так, чтобы вот в эту точку Да. приходился удар. И В область вот если вы задыхаетесь, не можете выдохнуть, вы просто вот изо всех сил прям, да, ну так падаете, как будто вот бумс. И вот стараетесь попасть вот этой штукой, закругленным концом, прямо вот в эту область, которую показал Сергей. То есть после нескольких таких, ну даже может после первого сильного удара об угол, инородное тело может выскочить. Здесь, смотрите, да, конечно, психологический момент. Во-первых, когда ты задыхаешься, сложно вот вообще какое-то решение принять. Это должно быть где-то ориентироваться, да, по ситуации. А во-вторых, ну, это, наверное, просто больно психологически. Ну, конечно, когда время ограничено, да, человек вот в растерянности такой, нужно бежать искать этот угол. Ну да, то есть вот несмотря еще где это произошло. Да, да. Ну вот в школах, к примеру, в детских тех же садах, да. Вот эти те же стульчики. стульчики, да, вот эти обычные стулья, которые имеют не острые углы. Ну, чтобы не проколоть, не Да, повредить да, прям чтобы совсем себе. повреждений было минимально, вот можно использовать стул. Запомните, еще раз повторимся. Находите область, вот давайте покажем на манекене. Ого, он тяжелый, такой прям ММГ, можно сказать. Находите область между вот такими реберными дугами посерединке, вот примерно вот здесь и чуть выше. Да, Вот здесь, это да. область на чреве. Да, область, на которую нужно будет активно нажимать, либо в случае самоспасения падать, либо сейчас мы попробуем на примере манекена это сделать, которая позволит вам вытолкнуть изо рта инородное тело. Вот давайте сейчас попробуем это продемонстрировать. Да, действительно, как сказал Сергей, есть нюансы, когда, например, у вас просто разное телосложение, то есть человек, которого вы пытаетесь спасти, он может быть больше, он может быть как-то серьезнее, тяжелее. Вот здесь вот видите, уже сложно, не видя эту область, попасть сюда руками, да, то есть вот вы обхватили человека, вы же не будете так, подожди-ка, где у тебя тут, ага, так, вот, все, отлично, все, большой палец, вот как-то так же, да, там было? Вот, просто кулачок. Да, просто вот так вот кулачок,
Вот, когда вы ее нащупали, профессионалы, конечно, ее нащупывают сразу. А вот первый раз, когда... и просто резким движением чуть-чуть вверх. На себя и наверх. На себя и наверх. Ну, О, это выпало, получилось, да? выпало. Ух ты, с первого раза, друзья! А насколько глубоко вот предмет может попасть, точнее, при каких вот проникновениях инородного тела может это спасти? Когда вот он прям в верхних дыхательных путях или это мы говорим, да, только про верхние дыхательные пути? Дыхательные пути. Важный момент — это когда у вас, ну, грубо говоря, в горле что-то застряло. Да, да. Вот если говорить простым языком. Давайте еще раз покажу, как это работает. То есть, если человек у вас начал просто что-то говорить или даже не говорит, не может говорить, потому что у него дыхание полностью, как мы сказали, затруднено, находим срочно. Причем это можно же делать и в одежде, да, то есть нащупать Да, эту область это не в трудно. рубашке, Да. вот, как бы, главное, чтобы это была не верхняя одежда. Находим, обнимаем и резким движением на себя и вверх. Да. Вот таким образом. Таким образом, да. То есть, смотрите, вроде бы одно простое движение, но оно может спасти кому-то жизнь. Представляете, как все просто? На самом деле ничего сложного в этом нет. Главное найти, ну, примерно, наверное, да, плюс-минус тут полсантиметра. Да. И резким движением, оп, вот он выдыхает, срабатывает там, ну, диафрагма, да, получается. Да. И вот главное немножко на себя, вверх, видите, вот задышал. Ну, Тут у него что-то трудновато сломало. немножко. Ну, на самом деле, на живом человеке, да, трудновато и физически сложно, потому И что... на манекене тоже трудно. Вот, приближенно к реальности. Мне, к примеру, да, вот, стоя, да, на манекене, мне вот как-то проще лежа. Вот сейчас как раз попробуем. Ну да, вот стоя, это ведь человеку еще зачастую он может на ногах и не стоять, по сути, он уже может падать, поэтому... А можно ли это делать сидя, например, если он сидит на табуретке, на скамейке? Вот В как принципе, здесь? можно здесь, да, сидя, но опять же, почему не рекомендуется? Вот стоя, ладно, вы его держите. Ну да. Сидя, видите, сидит человек, к нему идете, а он падает, да? Лучше, конечно, здесь вообще лечь. Ну положить, да, то есть чтобы зафиксировать. Почему, во-первых, это важно? Потому что вдруг потом необходимо будет проводить ту же сердечно-легочную реанимацию. А у вас уже человек в горизонтальном положении. Все, да, то есть мы уже здесь экономим секунды. То есть минус один шаг. Да, минус один шаг. Соответственно, из-за этого вот заранее, как бы, ну, мне кажется, рекомендую сделать таким образом. Да. Действительно, когда речь идет о спасении жизни, дело переходит даже в разряд расчет идет не на секунды, а на доли секунды. И вот действительно положить человека с положения сидя, стоя, спокойно, не уронить его, прям не бросить, а положить горизонтально, это, ну, 2-3 драгоценные секунды может уйти, во время которых вы могли бы уже начать делать реанимационные мероприятия. Сейчас мы попробуем освободить верхние дыхательные пути в положении лежа. Вот прям тут так страшно это выглядит, но тем не менее медицина это как раз не для слабонервных, по-моему. Так, давай вот здесь вот найдем, вот так вот это происходит. Допустим, человек подавился, мы его положили, либо он уже лежит, у него частично или полностью затруднено дыхание. Можно сесть ему на ноги сверху. Также находим вот эту вот зону, примерно вот здесь. И здесь также, как мы делали дыхательные... компрессии. Также делаем, вот накладываем ладошку, вторую руку замочек. И в данном случае мы давим не вертикально вниз, а чуть-чуть вверх, в сторону дыхания. Оп. Вот, все. Смотрите, еще раз покажу. Может быть, даже получится это потом показать в замедленном видео. Накладываем ладошку. И оп. Не с первого раза может получиться. Вот, получилось с первого. То есть, если предметов несколько, например, ну, бывает там 2 кусочка, да, застрял. Бывает такое? Может быть, да. Или какой-то ну, вот... все обычно. Чаще всего в один кусочек пиццы какой-то, да, упирается. И оп. Ну, вообще, конечно, лучше всего не засовывать никакие предметы посторонние в рот, обучить этому детей, да, пусть даже это будут школьники. Иногда бывает, что мы балуемся, какие-то там шарики, что-то еще. И стараться жевать медленно, тщательно, не глотать большие куски, не торопиться при приеме пищи. Тогда вот это вот спасение чье-то или самоспасение вам просто не понадобится. Испытано на себе. Сергей, и вот возвращаясь к теме помощи в экстренных ситуациях для совсем малышей, для младенцев, новорожденных,
очень много роликов, советов, когда вот берут ребенка, который подавился, и ну, чуть ли не вот трясут за ноги, или есть вот какое-то движение, кладут на руку. Вот что можно посоветовать в случае, если малыш совсем задыхается? Если с малышом такая ситуация происходит, ну прям новорожденным. Ну да, там месяц может быть, да, ребенок? Да, он помещается у вас на предплечье, положили на предплечье, головой вниз, спиной на себя. И потихонечку, да, проводим непосредственно постукивающее движение между лопатками. Вот. Если можно положить также, да, вот того же младенца, малыша, да, да. взяли, положили и двумя пальчиками в ту же область давим, да, на которую мы вот только что проводили компрессию при приеме Геймлиха. То есть вот здесь главное не сильно это делать. Если постукиваем, то совсем легонечко. Если лежит ребенок, то тоже вот не переборщить. Ну, новорожденные, конечно, там у них там тот же месячный ребенок, навряд ли, конечно, инородное тело. Да. Здесь в основном, видите, это могут быть остатки пищи, да, там отрыжка, отрыгивание происходит, и комочек какой-то скопился, да. Ну, то есть, по сути, родители должны тоже быть к этому готовы и не паниковать ни в коем случае, и вот понимать, как это все делается. Ну, у нас, в принципе, будущих родителей обучают, насколько я знаю, да, те же школы мам и пап, да, будущих родителей, вот, там об этом тоже рассказывается. Ну, мне кажется, надо не только родителей действительно, а обучать повсеместно, ведь чем больше людей будет знать о приемах первой медицинской помощи, о реанимационных мероприятиях, о сердечно-легочной реанимации, тем больше будет шансов в случае каких-то критических моментов у людей выжить. И вообще базовые основы медицины, мне кажется, это должны быть у каждого в голове. Как делать перевязки, как останавливать кровь, накладывать жгут, накладывать шину. Что еще можно отнести к базовым таким? Ну, вот? Та же сердечно-легочная реанимация, да. И если вы умеете это делать, причем здесь важный момент между теорией и практикой, как выяснилось, большой-большой разрыв, потому что одно дело, когда ты видишь это на картинках, в схемах, даже, может быть, в видеопособие, и вот когда ты чувствуешь своей рукой, как там грудь продавливается, пусть даже под манекеном, не дай бог это, конечно, делать на живом человеке, когда продавливается грудь под тобой на манекене, это совсем другие ощущения. Здесь ты теряешься, здесь у тебя может не хватить дыхания. Разница, конечно, есть. Вот мы тоже для студентов иногда задачи усложняем. Вот в манекенах установлена у нас пружина, с какой силой нужно проводить эти компрессии. Есть два варианта. Есть более жесткие, есть средние, да, так скажем. Вот. А вот на живых студентах вы практикуете такие мероприятия? Вот нужен подопытный студент, а кто там вчера не был на парах, ложись, и мы сейчас будем тебя откачивать. Вот. Нет такой? Такого не делаем. Да, нюансы по оказанию первой медицинской помощи, в данном случае сердечно-легочной реанимации, есть. Их очень много, но самое главное, не нужно бояться, не нужно паниковать, ведь иной раз жизнь человека может зависеть только от вас, от вашего умения, от вашей собранности, от вашей быстрой реакции и сообразительности. Не попадайте в такие ситуации, будьте всегда начеку, и здоровья всем нам. Спасибо большое, было очень интересно и познавательно.